Друзья, всем привет, я Аслан Наптугов. Добрый день. Добрый день, Ваше Величество. Ассаламу алейкум. Сегодня буду рассказывать вам о кашле, чем и как его лечить. Почему именно эта тема? Потому что очень много часто мне пишут в личку и задают один и тот же вопрос: как и чем лечить кашель продуктами компании ЛР. Но прежде чем узнать, что именно применять, надо вообще разобраться, что такое кашель, чтобы было понятно вообще, что делать с этой проблемой. И у всех сегодня одна проблема. Ходили много по врачам, принимали кучу лекарств, лечили несколько месяцев, а то уже несколько лет лечим, но эффекта как такового нету ни у кого. Мне прекрасно знакома эта проблема. Я сам ею мучился несколько лет и, слава богу, от этого избавился. Прошел по тому же маршруту врачи, лекарства, таблетки, аптеки, но результата не было никакого. И надеюсь, это видео будет для вас полезно, поэтому настоятельно рекомендую досмотреть его до конца. Ну, если вам это не интересно, можете просто нажать «Закрыть это видео» и дальше ходить со своей проблемой, пытаться решать ее другим способом. Это ваш выбор, опять-таки. И скажу так, чтобы понимать серьезность проблемы данной, нужно просто знать маленькую статистику. Например, смертность от бронхолегочных заболеваний сегодня стоит в мире на 4-м месте после смертности от сердечно-сосудистых заболеваний, от раковых заболеваний и от разных степеней сложности травм, несовместимых с жизнью. И поверьте, эту проблему тоже через аптеку очень-очень сложно решить, практически невозможно. И, как я уже сам сказал, это все проходил лично. И когда мне это порядком уже просто надоело, я залез в интернет и начал изучать эту тему глубоко. И понял одну простую вещь, что эта проблема очень распространенная. И из аптечных препаратов на сегодняшний день могут более или менее эффект какой-то оказывать. Как ни странно, те же дешевые советские, это пиктусин в таблетках, и его аналог пиртусин, это сироп сладенький. Стоят они копейки, пиртусин что-то порядка 25 рублей, кажется, я покупал, пиктусин в таблетках еще дешевле. Они оба сладенькие на вкус и при этом не имеют никаких побочных эффектов, так как из растительных препаратов сделаны, да. Также, что еще? Корень солодки, сироп тоже очень сладенький, очень такой эффективный. И еще хлорофилипт есть такой раствор, тоже эффект дает неплохой. Единственный побочный эффект у него — это в нем содержание спирта. Но опять-таки, при каких случаях их применять? Если у вас, не дай бог, пневмония или более что-то сложное, серьезное, у вас температура высокая, то тут однозначно надо вызывать скорую и обращаться к врачу. Потому что пневмонию такими препаратами вы не вылечите. И чтобы было понятно, о чем идет речь, опять-таки маленькая статистика: смертность от пневмонии около 10%. То есть каждый 10-й от пневмонии умирает. Поэтому с этим не рекомендую шутить. Если говорить обо всех остальных препаратах, что продается в аптеке, это по сути дорогие химические препараты, чья эффективность практически не доказана. Друзья мои, вы, наверное, удивитесь, но лекарства от кашля современной медициной практически не используются, особенно для лечения детей. Огромное количество препаратов от кашля, которые вы видите в аптеках, которые рекламируются по телевидению, не имеют никакого отношения к современной цивилизованной медицине. Не может быть. Поэтому люди от них, собственно говоря, не получают результаты. Единственный эффект от них — это ухудшение состояния и опустошение нашего кармана. В чем, скорее всего, вы сами убедились. В отдельных случаях, если вам повезло и вы нашли достаточно грамотного врача, и он прописал правильное, нужное лечение, то люди выздоравливают. Но этот процент очень тоже, опять-таки, низкий по статистике, это не более 5%. Это еще при условии, если врач выявил правильную причину и назначил грамотное лечение, потому что все методики — это в основном снятие симптоматики. И вот здесь возникает два вопроса основных. В чем причина кашля? Где найти такого грамотного врача? Причина кашля, как ни странно, многие из нас думают, что это только простудные заболевания. Это далеко на самом деле не так. Здесь очень многие серьезные проблемы могут быть. Это в первую очередь инфекция, это пневмококки, стафилококки, стрептококки, кишечные заболевания, грибки и так далее и тому подобное. Они вызывают очень много видов кашля. И это очень тяжело не специалисту, да и даже специалисту хорошему очень тяжело найти.
И здесь надо пройти кучу анализов, и иногда они даже не выявляют. Это будет бесполезно, просто пустая трата денег, и многие из вас, скорее всего, с этой уже проблемой тоже сталкивались. И именно эти инфекции, как правило, еще одна из причин, почему врачи назначают антибиотики. Но здесь возникает другая проблема. Антибиотики убивают не только вредные грибки, да, и паразиты, а антибиотики еще убивают полезную микрофлору кишечника. И это вызывает непоправимые последствия для нашего кишечника. Это сопровождается диареей, кучей других проблем. Эту проблему тоже надо устранять уже другими лекарственными препаратами, которые, в свою очередь, имеют тоже побочные эффекты. И от них тоже надо избавляться. И это вот получается замкнутый цикл вот такой, с которым люди ничего не могут сделать. И на фоне этого, естественно, возникает тот самый второй вопрос, где же найти такого грамотного врача, который вас избавит от этой проблемы, да? И, как я говорю, в таких случаях, когда нам нужен врач, мы ищем не хорошего врача, мы ищем человека, который бы порекомендовал хорошего врача, потому что это очень сложная проблема. 95% из этих врачей назначают лекарственные препараты по накатанной, по шаблону, вообще не задумываясь, что организм у людей разный, и то, что подойдет одному, да для другого, это вообще может быть смертельно опасно. И, как правило, на Западе сегодня ни один грамотный лечащий врач не назначит вам более 4, максимум 5 препаратов совместно, потому что они между собой несовместимы же и опасны, смертельно опасны. И не понимая всех этих вопросов, которые сейчас обозначил, очень трудно вылечить, избавиться от кашля и вообще избавиться от какого-либо заболевания, потому что они все вот работают по этой неправильной схеме. И поэтому люди долго ходят по больницам и не могут от них избавиться. Теперь, как же лечить кашель и все, что связано с бронхолегочными заболеваниями, продуктами компании, немецкой компании ЛР, почему рекомендуем именно эти продукты и какой эффект они дают положительный. Как мы уже выяснили, ни одно заболевание не лечится отдельно, индивидуально, все требует комплексного грамотного лечения, в том числе и кашель, конечно же, обязательно. И здесь из вышеизложенного становится ясно, что в первую очередь нужно поднимать иммунитет. Тем более, как мы сказали, причиной кашля являются стафилококки, стрептококки и многие кишечные инфекции. И иммунитет располагается в кишечнике, мы об этом неоднократно говорили. И для этого мы в первую очередь рекомендуем, вот сейчас я покажу сначала все продукты, вот эти вот 4 продукта, я сейчас нахожусь на отдыхе, и эти продукты мы берем всегда с собой, всегда, потому что для нас это незаменимая палочка-выручалочка, это просто волшебные средства какие-то. Они позволяют избегать аптеку очень хорошо. Вот. И в первую очередь из этой группы, естественно, будем говорить о питьевом геле алоэ вера. Многие из вас его уже знают и получили очень-очень хорошие результаты, в том числе и вся моя семья. Почему именно алоэ вера? Потому что именно он очень хорошо справляется с очищением кишечника и очень хорошо имеет сильный антибактериальный эффект. И причем в данном случае у меня с собой гель алоэ с медом. При бронхолегочных заболеваниях я рекомендую начать всегда с геля алоэ с медом, пропить буквально от 3 до 6 бутылок в зависимости от состояния, а потом переходить на гель алоэ с крапивой. Это будет намного больше эффект, еще более сильный. Ну, опять-таки, в зависимости от ситуации, какой кашель, какая причина у него. И какой возраст человека. Там много факторов, это уже индивидуально, у каждого свой подход должен быть. Гели очень хорошо нормализуют, как я уже сказал, микрофлору кишечника, они восстанавливают работу желудка, они восстанавливают работу 12-перстной кишки. В общем, процесс пищеварения нормализует, что в первую очередь очень важно для нормализации иммунитета. Чтобы вообще вот у 95% населения вот это нарушение работы желудочно-кишечного тракта, или ЖКТ, как мы называем, является нарушением, вообще причиной многих заболеваний, большинства заболеваний в организме, в первую очередь нарушение иммунитета и также и кашля, да. И поэтому я настоятельно рекомендую посмотреть мои видео об очищении кишечника с помощью продукции компании ЛР и также видео об иммунитете, как поднять иммунитет с помощью тех же продуктов, чтобы было понятно, о чем идет речь. И второй продукт, который я рекомендую для лечения кашля при бронхолегочных заболеваниях, это же, конечно, колострум или молозиво, коровье молозиво. Это самый сильный природный антибиотик животного происхождения. По сути, он по своим действиям не имеет аналогов, ну, естественно, из натуральных препаратов. При этом не имеет никаких побочных эффектов, а эффект от него колоссальный, и причем многофункциональный продукт. Он не нужен не только при кашле, но это отдельная тема. И его дозировки при кашле могут быть разные, там двойная доза, тройная, даже 4-кратная доза, в зависимости от сложности, степени заболевания.
Следующий продукт, это, конечно же, обязательно пробаланс нужен. Это комплекс щелочных минералов. Опять-таки, многие из вас с ними знакомы. Это кальций, калий, натрий, магний, медь, молибден, хром. 7 щелочных жизненно необходимых минералов. Именно кальций очень нужен, опять-таки, для работы наших легких и наших бронхов. Кстати, о том, что нужен кальций при кашле, при лечении кашля, я совершенно случайно узнал от врача, который, кстати, не знаком с нашей компанией, с нашей продукцией. Просто мы разговаривали о кашле, и она обронила фразу, что обязательно нужен кальций. И я зацепился за эту фразу и начал изучать эту тему, и действительно так оно и есть. И поэтому я всегда при этих вопросах всегда рекомендую пробаланс, потому что легкие без этих минералов тоже не могут правильно работать. И, кстати, 3 продукта, гель, пробаланс и колострум, при регулярном применении и нормальных правильных дозировках могут даже избавить от той же самой пневмонии. Естественно, конечно, если случай не предсмертный и не нужно срочно вызывать скорую. Опять-таки, давайте ко всему подходить трезво и с мозгами. Ну, я и думаю. Ну, вот так же, думать надо. Следующий продукт, который очень важен при применении, это омега-3, полиненасыщенные жирные кислоты. Они очень важны для работы всех наших клеток иммунитета и особенно для наших легких, потому что наши альвеолы – это такие маленькие пузырьки наших легких, через которые воздух поступает в систему кровообращения, и через них обратно выводится из организма углекислый газ. И стенки этих альвеол, они все внутри обработаны именно такими жирами. И когда этих жиров там не хватает, альвеола так схлопывается, и процесс поступления кислорода в организм нарушается. И это может привести к очень серьезным проблемам. Поэтому, говорят, легкие без жира умирают. Именно этот процесс очень важен для легких. Также еще здесь хотелось бы отметить, что именно по этой причине, по всей видимости, наши предки, бабушки, дедушки, прабабушки, они не знали столько научных вопросов, но каким-то интуитивным способом они поняли, что легкие без жира жить не могут. И поэтому в процессе лечения легочных заболеваний они всегда дают кипяченое молоко с кусочком козьего жира или жирного масла, или же обрабатывают нашу грудную клетку, обрабатывали, смазывали различными жирами, как домашних животных, так и диких животных, да. В частности, барсучий жир использовался, собачий жир всегда использовался. Также давали вовнутрь эти жиры и вылечивали практически все заболевания, вплоть до туберкулеза. Это еще раз доказывает, что все-таки применение жиров, употребление жиров очень важно в нашей жизни, для нашего здоровья. И, кстати, при туберкулезе тоже очень хорошо помогают все эти продукты, о которых сейчас рассказывают, да, и есть очень хорошие отзывы, результаты реальные. Можете посмотреть на моем канале, тоже они есть. Ну и, следовательно, из вышесказанного теперь сам по себе напрашивается вопрос здорового питания, что очень важно при лечении кашля, легочных заболеваний, да и вообще других заболеваний. И поэтому я рекомендую настоятельно посмотреть это видео о здоровом питании, где я подробно рассказываю, что можно кушать, что нельзя кушать и почему нельзя. Почему я рекомендую настоятельно это видео, потому что медицина нас за последние 50-60 лет исковеркала людям мозги и давала совершенно неправильные рекомендации по питанию. Приведу простой пример. Например, народы Севера, они традиционно столетиями кушали жирную пищу. Это оленина, это мясо кита, жирной рыбой питались тюлени, такие вещи, да, и в их рационе никогда не было фруктов, овощей, они просто не видели и при этом не страдали серьезными заболеваниями. И когда медицина где-то в середине 50-х годов обратила на это внимание, они почему-то решили, что в их рацион нужно ввести в большом количестве углеводы, уменьшить количество жира, якобы это разрушает наши сосуды. И 50 лет кормили по этой методике неправильно. И за это время среди этих северных народов умерло более 5 миллионов. Это данные Всемирной организации здравоохранения, представляете? И сегодня тот же ВОЗ, Всемирная организация здравоохранения, радикально пересмотрела эти вещи. Что сделали? Они просто отстали от этих народов, сказали, живите как эти, питайтесь как эти. Представляете? Да, вот такой маразм происходит. Еще какой продукт я сейчас порекомендую обязательно? Это же витамины Витаактив. К сожалению, сейчас у меня их с собой нету. Мы просто их забыли с собой взять в спешке.
они тоже всегда с нами, потому что они при простудных заболеваниях, при кашле в совокупности гель, пробаланс, колострум и витамины Витаактив, они дают очень хороший результат. Естественно, все эти продукты, когда вы принимаете, я еще хочу сказать одну простую вещь, не ждите результата мгновенно. Эффект будет появляться через несколько дней, 4, 5, 6, через неделю бывает, у кого как. Потому что это же не антибиотик. Антибиотик действует вроде моментально. 1-2 дня он температуру сбивает, но их обратный эффект я вам уже сказал. Но и они не излечивают до конца этих заболеваний, просто снимают симптом. И последнее, что я рекомендую теперь, это обязательно чай цистус. Его тоже мы с собой не берем в дорогу, потому что лишний груз таскать, как бы на отдыхе, да, чай с собой возить смысла нет. Здесь, тем более в Турции, где я нахожусь сейчас, очень прекрасные чаи на месте, и травяных очень много, я их тоже с удовольствием пью здесь. Чай цистус имеет очень хороший противовирусный эффект. Он один из самых сильнейших иммуномодуляторов, да, пожалуй, самый сильный иммуномодулятор растительного происхождения. Вот колострум самый сильный антибиотик животного происхождения, а чай цистус один из самых сильных антибиотиков растительного происхождения. И аналогов ему тоже, вот среди этих трав растительных тоже нету в природе. Тоже очень сильный эффект имеет. И он очень, очень вкусный. Вы его попьете пару-тройку раз, и вы уже его полюбите. Особенно вот я его люблю с медом или сухофруктами. Вот на этом все. Так что выбирайте сами, чем лечить кашель. Вредными, дорогими лекарствами всю жизнь, не получая никакого результата. Или же 5-6 продуктами от компании ЛР, которые не имеют никаких побочных эффектов, при этом дают кучу положительных результатов, вернее, побочный эффект у них один, это процесс выздоровления, и причем вы избавляетесь не только от одного заболевания, а от кучи других заболеваний. В принципе, это все, о чем я хотел поделиться. Единственное, напомню, что здоровье – это не промежуточная беготня по аптекам, а это ежедневная работа над состоянием своего организма и поддерживание организма в здоровом состоянии. Надеюсь, это видео было для вас полезным. Если будут какие-то вопросы, рекомендую настоятельно писать их внизу в комментариях. Единственная просьба, пишите адекватные вопросы, не какие-нибудь комментарии оскорбительного плана, потому что, когда я вижу такой комментарий, я просто думаю, что это пишет какой-то неадекватный человек, и стараюсь этот комментарий удалить. Если комментарий будет нормального, содержательного характера, я всегда с радостью готов обсудить этот вопрос, даже если он вам, ну как, мы расходимся в наших в точках зрения, и готов ответить на любой вопрос и выслушать ваше же мнение, конечно. Поэтому, если видео понравилось, ставьте лайк или дизлайк, если оно не понравилось, да, делитесь этим видео со своими друзьями, знакомыми, близкими. С вами был Аслан Наптугов. Удачи, до новых встреч, всего доброго, друзья.